Здравствуйте, ребятишки. Короче, у меня здесь такая проблемка. Не знаю, может, вы слышите или нет. Короче, я здесь копался. Сразу говорю, я играю без модов. Ну вот, то есть могу показать все ресурс-паки. У меня здесь ничего нету. Ничего не подрублено. Никаких ресурсов и так дальше нету. Сейчас я вам все покажу. Вот. Глобальные ресурсы. У меня нету ничего. И смотрите, я не знаю, может вы услышите, но здесь какие-то звуки. Я не знаю, что это за звуки. Ребят, подскажите, пожалуйста. Сейчас я помолчу немножко, может услышите. Вот, слышали? В том-то прикол, ребята, что я даже не знаю, что это такое. Если вы знаете, пожалуйста, напишите в комментариях. Я ничего об этой фигне не знаю, я нигде ее не видел. Да, кирок у меня больше нету. Вот, короче, что-то такое. Фу. Ребят. Что это за фигня? Да господи, что это за... Короче, ребята, кто знает, что это за фигня, пожалуйста, напишите в комментариях, потому что я в афиге, что это такое, я вообще на ютубе даже не видел. Только в старых версиях я знаю, что это типа херобрина что-то, но я на новой бета-версии 1.16. Ребята, напишите, пожалуйста, в комментарии, я вообще не шарю, что это за фигня. Короче, надеюсь, вы подскажете, что это за фигня такая. Вот какие-то звуки, я не понимаю, что это. Поэтому, ребята, напишите, пожалуйста, в комментарии.